Всем привет! С вами снова я, Настя. И сегодня мне одна девочка из Голландии прислала посылочку. Как и Берсику все присылают, так первая посылочка для меня. Ее зовут Фроловцева Анна. Анечка, я так рада твоей посылочке. Я ее получила, не бойся. И сегодня я делаю на нее обзор. Давай же приступим. Э -э ты не вы она мне подарила вот такой, вот, такой, вот такой пакетик. Тут она подписалась. Тут еще была наклеена наклеечка. И тут все было э заклеено скотчем, но я расклеила. В общем, она в голландском стиле всякими разными узорами. Там и мельнички, и сапожки, и цветы, и тимпанчики э -э, красивые, и там кораблики э -э, очень красивые. Э -э, ну, мне она очень понравилась. Молодец, что прислала в хорошем оформлении. Ты мне надарила, она мне надарила кучу подарок. Например, сумочку Hello Kitty. Я ей безумно обрадовалась. Особенно мне понравилась ее брошка. Вот она, такой золотой обивкой и, и самой головкой киски. Тут написано Hello Kitty, и тут всякие пупырышки. Она такая мягенькая, открывается на кнопочке. У нее два карманчика. Приходим. А, она, она еще на такой ручке. И давайте же перейдем к следующей. Дальше она мне прислала три закладочки с кисками. Молодец! Мне нравятся эти закладочки. Вот я вам сейчас покажу. Закладочки на две фотки. И, ну, вот это мне нравится. Вот эти киски. Вот это, вот это и вот эти. Мне все нравятся. И переходим к следующей. А, следующее я вижу уже. Это такой миленький браслетик на кнопочке. То есть он легенько одевается и продевается. Очень большое тебе спасибо, что додумалась дать мне такой браслетик. А, следующий это я вижу... Я не знаю, что это. Просто беленький листочек. Наверное, чтобы тебе автограф написать. Хорошо, я тебе напишу и отправлю. Только напиши, пожалуйста, э в ссылке э свой адрес. Дальше она мне подарила... Журнальчик, каталог Монстер Хай. Боже, это так мило. Откуда ты узнала, что я люблю Монстер Хай? Может, ты смотрела мои видео? Тут всякие куколки. Хотите, сделаю в следующем видео на нее обзор. Что она мне подарила следующее? Я уже вижу. Это бусики желтенькие. Ой, так мило с твоей стороны. Я их буду носить, наверное, каждый день. Они мне, они мне идут даже как эта штучка, как обруч. Они очень красивые. Мне нравится такой цвет. Сделаны под старый стиль. Тут побольше, а тут поменьше. Давайте же посмотрим, что тут следующее. О, такие милашки. Лемур из серии лемурчиков. Смотрите, сам лемурчик зелененький. Такой немножко. Это будет мое любимое животное. Дальше. Хамелеончик. У тебя мы смотрите на его глазки. Няшка. Попугачик. он такой... Блин, все все нравятся с такими голубыми большими откровенными глазками и с хвостиком. Можно, если он поднимет, будет флаг Украины, это так мило. Ладно. Дальше такая подставочка под чашечку, тоже выполнена э, в я забыла. Ну короче, в этом же стиле. Тут целуются мальчик, девочка, мельничка, тюльпанчики, коровка. Эм, вспомнила из голландии дальше такая мельничка статуэточка будет очень красиво тут она цветочки мельничка ну и в форме домика мило умничка там есть еще что-то смотрите, плеер Монстр Хай. У меня есть наушники Монстр Хай. Класс. Вау. Смотрите, с Фрэнки. Класс. Спасибо тебе большое. Калькулятор электроны, смотрите. Я заметила, смотрите, как он делается. Чтобы вам показать, как его... Не знаю. Вот калькулятор, да? Тут есть вот такая кнопочка, я уже увидела. На нее нажимаешь, и он поднимается, смотрите. Вау, супер! И тут множество разных кнопочек, и там можно вводить циферки всякие. Там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Спасибо тебе большое. Вот этого я от тебя точно не ожидала. Ой, и тут последняя открыточка. То есть, ну да, открыточка. Но я думала, что это... А хотя это письмо, наверное. Просто обычный белый листик. Вау! Открыточка. Это все-таки открыточка. С такими цветочками и с бабочками. Поставьте лайк, кому понравилась эта, эта открыточка. Вау! Смотрите, тут вот такой стиль выполнена, как будто бы написано золотистой пастой. Вау! Но, к сожалению, это был последний мой Мы... ее подарочек хотя так хотелось бы посмотреть что мне чтобы она мне чтобы ты мне еще или она или ты как для вас дорогие зрители удобнее а... и она мне даже не залезала чтобы я уже побыстрее открыла она знает какая я нетерплячая ладно это были все подробности. Вот, она мне тут еще написала и сердечко поставила на своем голландском языке. Ну ладно, кому понравилось это видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и пишите в комментариях. Мне это очень важно. Всем пока!